Добрый вечер. В эфире информационный выпуск Амшикшара. Коротко о темах в сегодняшнем выпуске. Министр здравоохранения Эдуард Будба проверил работу Гудаутской центральной районной больницы и готовность медучреждения к зиме. В Доме Москвы прошла конференция на тему «Современные эффективные методы реабилитации детей с инвалидностью в Абхазии». Президент Аслан Бжаня провел расширенное совещание с участием руководства администрации президента, правительства, глав городских и районных администраций, руководителей парламентских комитетов и судейского сообщества. Глава государства сообщил присутствующим о деталях и итогах рабочей поездки в Российскую Федерацию. Также обсуждались актуальные вопросы энергетической безопасности и экономической повестки. В медиа-центре МИД состоялась онлайн-встреча министра иностранных дел Генала Ардзинба с представителями органов государственной власти и экспертами дружественных республик и стран России, Никарагуа и Приднестровья. В основном речь шла о работе международных неправительственных организаций и различных западных агентств. Как заявил Инал Ардзинба, в ближайшее время выйдет указ президента Абхазии, который внесет изменения в регулирование деятельности международных НПО. Хочу проинформировать о том, что готовится указ главы государства, который определит некоторые новые подходы к взаимодействию с МНПО и агентствами ООН. Этот комплекс мер направлен на обеспечение прозрачной их деятельности и, разумеется, защиту нашего суверенитета и национальной безопасности. Репортаж о встрече Инала Ардзинба с представителями органов госвласти и экспертами дружественных республик и стран смотрите в ближайших выпусках новостей. Министр внутренних дел Роберт Киут встретился с представителем Совета ветеранов правоохранительных органов города Сочи генерал-майором в отставке Александром Ворошнюком. Подробности в материале пресс-службы МВД. Министр внутренних дел генерал-майор милиции Роберт Киут встретился с представителем Совета ветеранов правоохранительных органов города Сочи генерал-майором в отставке Александром Ворошнюком. Встреча состоялась при содействии председателя Ассоциации ветеранов участников боевых действий при МВД Республики Абхазия полковника милиции в отставке Аслана Дгебия. Генерал-майор Роберт Киут, приветствуя ветеранов, подчеркнул, что подобные встречи в последнее время стали уже доброй традицией. Вот за последнее время у нас очень часто происходят такого рода интересные, приятные события, связанные именно с нашими ветеранами. Каждый из нас вступит когда-то в ряды ветеранов, и ту основу, которую мы сегодня заложим, она будет для всех нас служить особым таким подспорьем. Мы видим, что у нас очень тесно не только в ветеранских, а между министерствами выстраиваются правильные, нужные отношения, которые позволяют нам идти вперед. Совместными усилиями мы этого достигаем. То есть каждый из нас, каждый из вас, в свою очередь, внес неоценимый вклад во все то, что сегодня нам дает возможность говорить, что в нашей стране спокойно, в близлежащих регионах спокойно. Член Совета ветеранов правоохранительных органов города Сочи генерал-майор в отставке Александр Ворошнюк поблагодарил министра внутренних дел Роберта Киут за теплый прием. Он рассказал об акциях и совместных спортивных турнирах, проводимых в рамках активного сотрудничества с Ассоциацией ветеранов участников боевых действий при МВД Абхазии. Абхазия уже стала, можно сказать, таким центром стало проведение международных таких встреч. Недавно вот как раз было в октябре, где мы с Асланом Тачевичем тоже участвовали. Там он принимал участие в награждении, поздравлении тех ребят, которые приехали здесь из разных республик. В Чечне были из России две команды и абхазская, к сожалению, осетины не приехали. Провели прекрасное это мероприятие. Абхазия всегда славилась своим прекрасным гостеприимством, тем более была шикарнейшая солнечная погода. Все уехали довольные, с массой впечатлений. Проигравших не было, были только те, которые выиграли.
кто принял участие, потому что они стояли замечательно. В ходе встречи стороны обсудили планы дальнейшего взаимодействия, актуальные вопросы, стоящие на повестке дня Министерств внутренних дел Абхазии и России. Также затронули тему специальной военной операции, проводимой Российской Федерацией. Генерал-майор Кют рассказал о поддержке со стороны Абхазии и бойцах с первых дней, принимающих участие в СВО. Александр Ворошнюк выразил благодарность за позицию в данном вопросе. С начала года в Гудаутскую ЦРБ обратилось более 10 тысяч человек с различными заболеваниями, 675 туристов. В ковидном отделении сейчас находится на лечении 12 человек. Всего с начала этого года с диагнозом COVID-19 поступило 200 человек. Министр здравоохранения Эдуард Будба проверил работу Гудаутской ЦРБ, в частности, готовность медучреждения к зиме. Детали в репортаже пресс-службы ведомства. Министр здравоохранения Эдуард Будба провел выездное совещание в Центральной районной больнице Гудаутского района. Главврач Хаджират Шамба доложил министру о работе ковидного отделения. По ковиду у нас есть больные, сейчас 12-13 поступил, выписка тоже будет. И смертность есть у нас по ковиду, потому что тяжелых больных нам переводят, с которыми нам тяжело справиться. Они умирают от сопутствующих заболеваний. Всего было 200 больных с начала года госпитализировано. Это все мы итоги подведем, и смертности и так далее. Смертность тоже была чаще от сопутствующих болезней, потому что нам тяжело с кардиологическими больными. Говоря об общей статистике обращений граждан, Хаджират Шамба проинформировал министра, что с начала года в Гудаутскую больницу обратилось более 10 тысяч человек с различными заболеваниями. Ввиду развития туризма в Гудаутском районе в ЦРБ за медицинской помощью все чаще обращаются гости республики. У нас обращаемость была такая, из взрослых 675 человек, это 11,5% от общего числа обратившихся в приемное отделение. И детей было много, 2350. Общую структуру сейчас вот не... Это и ОРВИ, и скорой все помощи вместе, да? 310. Это все, да, иностранцы. Обсуждая вопросы функционирования медучреждения в зимний период, министра проинформировали, что в больнице установлены 2 дизельных генератора, каждый из которых вырабатывает мощность до 380 киловатт, что покрывает базовые нужды больницы. Эдуард Будба поручил главврачу держать на личном контроле вопрос бесперебойного энергообеспечения ЦРБ. Мы понимаем, что может быть разная ситуация, и погодные условия, и энергетика, и налипание проводов на провода, и снеговая нагрузка. По-разному могут быть погодные условия, поэтому мы должны быть автономны. Хаджират Ливарсович прекрасно знает, как в прошлом году, с какими сложностями проходили эти зимние периоды, поэтому мы приехали сегодня проговорить заранее, чтобы подготовиться к этому сложному периоду. Хаджират Шамба проинформировал, что на сегодняшний день все пациенты в случае необходимости могут получить кислородную поддержку. Несколько дней назад резервуары были заполнены новыми запасами кислорода в количестве 5 тонн. В ходе поездки министр здравоохранения также посетил Новоафонскую больницу. Эдуард Будба обсудил с руководством медучреждения рабочие вопросы и осмотрел недавно отремонтированное приемное отделение. Минздрав передал медикаменты жителям высокогорного села Псху. По результатам масштабной диспансеризации, проведенной в сентябре текущего года, составлен перечень медикаментов, необходимых для лечения больных, проживающих в селе. Всего закуплено медикаментов на сумму более 230 тысяч рублей. Также ранее Минздрав направил на операцию жительницу села Псху в Российскую Федерацию. Здоровье пациентки восстановлено. Культура абхазов вчера, сегодня, завтра. Тема круглого стола, организованного Центром социально-экономических исследований, который прошел в Сухуми. Участники мероприятия, деятели культуры, представители творческой интеллигенции и ученые обсудили вопросы состояния культуры и озвучили конкретные предложения, которые могли бы благоприятно повлиять на ее развитие. Расширенный репортаж с круглого стола смотрите в нашей программе в ближайшее время.
Заключительная конференция, посвященная итогам образовательного проекта «Современные эффективные методы реабилитации детей с инвалидностью в Абхазии», прошла в Доме Москвы. В течение 4 дней специалисты Московского благотворительного фонда помощи детям и инвалидам движения «Вверх» познакомили абхазских реабилитологов с современными методами оказания помощи детям с ограниченными возможностями. Репортаж Гугуцы Вардания. Современные эффективные методы реабилитации детей с инвалидностью для Республики Абхазия – это совместный проект Российского благотворительного фонда помощи детям-инвалидам движения «Вверх» и Центра медицинской реабилитации «Экзарта» из Новгорода, а также Международной академии медицинской реабилитации. В рамках программы абхазских специалистов обучали современным методикам реабилитации. С 12 по 14 ноября для реабилитологов, психологов, руководителей реабилитационных центров, массажистов, специалистов ЛФК, логопедов, дефектологов, студентов медицинских колледжей, а также родителей детей с инвалидностью были проведены мастер-классы, круглые столы, индивидуальные лекции. Затронуты вопросы терапии при переживании стресса, техники, направленные на поиск внутренних и внешних ресурсов, терапия пациента с ДЦП и другие важные аспекты реабилитации. Всего в образовательном проекте приняли участие более 80 человек. И каждый день мы видели горящие глаза, желание получать новые знания, желание впитывать всю ту информацию, которую наши коллеги доносили до коллег из Республики Абхазия. И, конечно, самое главное, мы увидели желание применять все полученные знания для оказания помощи детям с инвалидностью, чтобы эта помощь была индивидуальная, с учетом потребностей и потенциала каждого ребенка. Как мне кажется, нам удалось переориентировать ваших специалистов с подхода на то, что все дети должны ходить, на тот подход, что все дети должны быть личностями, что все дети должны в семье и в обществе социализироваться, уметь общаться на том уровне, на котором это для них возможно, чтобы они могли развиваться, учиться и по возможности найти ту профессию, в которой они смогут реализоваться как полноценные члены нашего общества. По словам директора фонда «Движение вверх» Ирины Агафоновой, идею образовательного проекта для абхазских специалистов они вынашивали с 2019 года. Именно тогда в фонд стали обращаться родители детей с инвалидностью из Абхазии. И началось сотрудничество с КБФ «Ашана». Я очень рада тому, что несколько лет назад мне удалось лично познакомиться с вашим фондом. На сегодняшний день фонд «Движение вверх» является дружественным фондом нашего фонда, культурно-благотворительного фонда «Ашана». Есть результаты взаимодействия, уже несколько подопечных было оплачено нашим дружественным фондом. Они прошли реабилитацию в лучших реабилитационных центрах России. Проект проходил при поддержке мобильного приложения «Туба», русская община Абхазии, Славянский дом, детского фонда «Росток», благотворительного центра помощи «Мы вместе», представительства Россотрудничества в Абхазии. Не хотелось бы просто говорить банальные слова, но для Республики Абхазия это действительно очень важно, потому что, как вы знаете, здесь, на такую маленькую республику, порядка 700 человек, которые нуждаются в этой помощи. И особенно это важно тем, что вы оказываете не только конкретную помощь конкретным людям, но, как мне кажется, наиболее важно это то, что вы проводите мастер-классы и готовите тех людей, которые смогут продолжать ваше дело уже после того, когда вы уедете. И это в первую очередь важно для республики, потому что те люди, которые останутся здесь, они и получили, я надеюсь, эти знания, и будут эти знания применять в дальнейшем. Настоятель Каманского монастыря святого Иоанна Златоуста игумен Игнатий предложил создать реабилитационный центр развития речи в республике, так как детей с задержкой темпов речевого развития, к сожалению, становится все больше. Ко мне приводят просто даже массово, можно сказать, детей, которые не разговаривают. Я, конечно, всегда говорю, что надо лечить духовно и медикаментозно, потому что Господь благословляет лечиться
традиционными методами, традиционными способами медицинскими. И поэтому мне бы очень хотелось бы, учитывая то, что так много детей, которые не разговаривают вообще, чтобы здесь какой-то логопедический центр или еще какие-то, я плохо разбираюсь в медицине, но мне очень хочется, чтобы был профессиональный, высокого уровня медицинский центр, куда вы могли бы приводить детей. Участники пресс-конференции обсудили возможность подписания договора о сотрудничестве между благотворительными фондами «Движение вверх» и «Ашана». Я вот с уверенностью могу сказать, что у вас очень много хороших специалистов, которые готовы учиться, развиваться и двигаться дальше. И я уверена, что уровень реабилитации в Республике Абхазия очень здорово вырастет. Мы готовы вам в этом помочь. Мы готовы принять ваших специалистов на стажировку в наш реабилитационный центр. Пожалуйста, приезжайте, мы открыты и всегда готовы помочь и детям, и специалистам. Таким образом, сотрудничество между двумя благотворительными фондами станет еще крепче, а это значит, что появится больше возможностей для помощи детям. Гугуца Вардани, Алексей Гухава, Абхазское телевидение. Пресечено производство наркотического средства в особо крупном размере. В общей сложности у задержанного изъято порядка 30 килограммов наркотического средства и 86 корней растений конопли. Наркофермер привлечен к уголовной ответственности. Подробнее в оперативной съемке МВД. Сотрудники ОКОН МВД реализовали комплекс разработанных оперативных мероприятий, в результате чего изъяли у жителя села Мархеул Гулрыбжского района наркотическое средство в особо крупном размере. Граждане понятые, в этом строении мы обнаруживаем гражданина. Представьтесь, пожалуйста, фамилия, имя, отчество. Мангурсузян Эдвард Сетракович. Ваш год рождения? 1960. Вы здесь проживаете? Да. Здесь у нас висит... Что это такое, гражданин? Конопля. Конопля. Чем вы здесь занимаетесь? Для чего вы ее так развесили, печки поставили? Сушил. Сушили? С какой целью? Ну, с какой целью? Чтоб в дальнейшем реализовать. Реализовать как? Вы как реализовывали ее? Продавали? Ну да. Где продавали? На территории Республики Абхазия? Нет, в Адлере. В Адлере. Сотрудники милиции обнаружили 44 пучка из стеблей серо-зеленого вещества растительного происхождения со специфическим запахом, которые развешаны на балках для сушки. Листья аналогичного вещества уже россыпью содержались в тазах в том же помещении. Также при выходе из недостроенного сооружения под зеленой палаткой на полу обнаружены стебли аналогичных растений в количестве 290 штук. Граждане понятые, обратите, пожалуйста, внимание, здесь у нас оборудованный такой достаточно хорошо ангар, где стоят у нас печки, развешаны вот такие вот стебельки с серо-зеленым веществом, со специфическим запахом, как заявляет гражданин, это наркотическое вещество марихуана, то есть конопля, да? Да. То есть вы, откуда вы это берете? Как, вам кто-то привозит или вы выращиваете на своей территории? Выращиваем. Выращиваете, культивируете, то есть ухаживаете, потом приносите сюда и занимаетесь дальнейшим процессом. Да. Все, я вас понял. Все обнаруженные растения и сухое вещество сотрудниками ОКОН было опечатано и направлено на исследование в экспертно-криминалистический центр Министерства внутренних дел, где впоследствии установлена принадлежность изъятого к наркотическому средству каннабис, то есть марихуана. Таким образом, на прилегающей к домовладению территории в специально сооруженном ангаре Мангурсузян Эдвард Сетракович организовал домашнее производство наркотического средства. При дальнейшем обследовании местности примерно в 300 метрах от жилища находилась непосредственно плантация растений конопли, где гражданин Мангурсузян осуществил посев и в дальнейшем культивировал запрещенные к возделыванию на территории Абхазии растения. Здесь обвязано, чтобы оно все росло ровно. То есть вы этим занимались здесь каждый день, смотрели за этим, получается. Ну, почти. Потом отсюда несли туда к себе в подсобку. Да. Там уже высушивали.
Все 86 корней растений вида конопля южно-краснодарская содержат наркотически активные компоненты и пригодны к использованию в качестве сырья для изготовления наркотического средства. Уже подготовленное к реализации вещество гражданин Мангурсузян хранил в своем автомобиле. При обследовании транспортного средства сотрудники УКОН обнаружили 2 пластиковые емкости, наполненные аналогичным веществом растительного происхождения серо-зеленого цвета со специфическим запахом, которое, согласно экспертной справке, также является наркотическим средством каннабис. В общей сложности у гражданина Мангурсузян изъято порядка 30 килограмм наркотического средства и 86 корней растений конопли. Наркофермер привлечен к уголовной ответственности. Эдварду Мангурсузян вменяется незаконное производство, переработка, изготовление и хранение наркотического средства в особо крупном размере с целью сбыта, а также культивирование запрещенных к возделыванию растений, содержащих наркотическое вещество. Последний заключен под стражу. Расследование проводит следственная группа Кулырыбского РОВД. Столичный водоканал сообщает, что в связи с подключением нового водопровода и ремонтными работами с полуночи 17 ноября до 21 часа будет прекращена подача воды по улице Эшба в Старом поселке, в районах вокзала, Виема, рынка, Маяка и в центральной части города. В завершении выпуска расскажем о погоде. По сообщению Гидрометцентра, в пятницу 17 ноября на территории Абхазии ожидается облачная погода, ночью дождь, днем без осадков. Температура воздуха ночью 6-11, днем 10-15 градусов тепла. Температура морской воды плюс 18 градусов. На этом информационный выпуск М. Шевчара подошел к концу. Всего хорошего. До свидания.